предыдущей битве победил «Привет, сосед». Сегодня Гренни против Бенди. Ну, бабуля, вам это не по зубам. Гренни силы на исходе, Бенди всюду, тут и там. Отдохнула бы, возраст, понимаю. Бенди чернильная машина, вечно побеждает. Биги-биги, бабка, это не поможет. Понты одни, Слендермена копия, Гренни и все же. Она хотела славы, но как-то не получилось. Бенди демон на вершине, ничего не изменилось. Так верно, чернильный изменил реальность. Бенди бой, ища диада, плюс еще милаха малость. То за банду, Бенди, место для тебя осталось. Гренни разогналась, что ли? А нет, мне показалось. Говоришь, что нету сил, берегись, пародия. Бенди все у Фредди слил, хуже вышло вроде бы. Там, где тьма и ужас обитает, крик пронзает стены. Добрый вечер, я иду, все меня запомнят, Гренни. Номер первый, бабушка, смотри, чернильное дитя. Бенди приуныл, однако он корону потерял. Он решил избавиться и решить свои проблемы. Только Бенди сам попался на ловушку бабки Гренни. Все твердят одно и то же, умоляют, жить хотят. На прогулке осторожней, Гренни ждет к себе ребят. Посмотри на этого, разве это страшно? Бабушка готова к бою, я не повторяю дважды. Ты согласен, что я лучший хоррор? Ой, да не смеши ты меня, мальчик. Кто выиграл? Решать тебе.